Ця я Юлія Полуянська. Вітаю вас! Не випадково нашу Україну називають квітучою країною. Наша земля багата на рослини та трави, які здатні лікувати найважчі хвороби. Про лікування без пігулок дивіться прямо зараз. Про народну медицину у нашій студії сьогодні ми будемо говорити з кваліфікованим лікарем. З автором та розробником фітопрепаратів системної дії, з відомим терапевтом Борисом Скачко. я вітаю вас. І в наших гостях сьогодні героїня, яка прагне замінити хімічні пігулки на натуральні. Вікторія, вітаю yeah. вас. Здравствуйте. Давайте почнемо з того, що травами лікувалися ще наші предки, і фітотерапія допомогла не одному поколінню. Розкажіть, яке нині місце в Україні займає фітотерапія? Ну, она занимает все меньшее и меньшее место, потому что сегодня э, считается, что есть доказательная медицина, и нужно доказать эффект. Хотя, э, если мы идем в аптеку, то 60% медикаментов, они растительного происхождения. Химики не думали, э, скажем так, не изобретали Много взяли просто из природы и используют эти э, компоненты растений. Но э, фитотерапия не потеряла своего значения, потому что так или иначе каждый человек, каждая хозяйка на кухне это использует. Все-таки наши женщины варят хорошо борщ, там, винегреты, рагу, э, другие блюда, используют пряности, это же тоже фитотерапия. Только эта фитотерапия такая более управляемая. Конечно, травы лекарственные, они отличаются более таким сильным действием, но их нужно правильно использовать, потому что перечень показаний и противопоказаний, он есть и у фармпрепаратов, и у растительных препаратов, они ничем не отличаются. Тут нужно просто правильно, грамотно использовать. Сегодня мы про це поговоримо. А давайте начнем с истории. Виктория, расскажи, чему ты решила звернутися до народной медицины, что тебе подштовхнуло? Расскажи. Аллергия у меня уже два года. Я пыталась лечиться химическими препаратами. И аллергия у меня практически на все. Я ничего не могу есть, я не могу дышать, как только цветение, я сразу начинаю задыхаться, у меня сразу такое ощущение, опухают губы, вот здесь и все оттекает, дышать тяжело. Я пыталась пить таблетки, но вся проблема в том, что когда мы берем таблетки и начинаем читать побочные эффекты, это смешно. Да, как бы. Если ты берешь таблетки от аллергии, на нее же есть аллергия, и, ну, как бы, те же отек квинки, она достаточно меня это пугает, потому что не очень. И я решила, ну, попробую вот народную медицину, взяла у мамы книжку народной медицины, ну, и давай читать, что же там. С чего ты пошла? Я банально ромашку, я начала как бы полоскать горло ромашкой, потом крапива, нагидки, ну вот, наверное, вот все. Больше так вот нагидки я принимала внутрь. Ну вот, наверное, вот это все, что я как бы прочитала в этой книжке. Больше... В принципе, ты самоликованием да. занималась. По книжке. Можно заниматься самоликованием? Я Какие бы не советовал ни фармпрепаратами заниматься самолечением, ни травами, потому что на осложнение попасть очень легко. Я не знаю ни одной травы, которая при определенных условиях не может навредить. Включая вот те травы, которые у нас сегодня на столе. У нас, кажется, таки не шкідливо, но что там выпив ромашки, так? А там тоже нужно знать дозы, сколько Конечно. Як... В ромашке есть хам хамазулен. То есть это эфирные масла, скажем так, которые снижают вот, чувствительность к аллергенам. Да, уменьшают аллергические реакции. Но э, ромашка, скажем, если человек длительно использует, скажем, 2-3 недели всего, вызывает застой желчи. И у женщин вероятность желчекаменной болезни в 4 раза, чем у мужчин. Она повышается в еще большей степени. Ну, как застой желчи создан, дискинезия, желчного пузыря есть практически у каждой женщины, у детей они очень часты. И здесь мы можем попадать на проблему. И, к сожалению, вот почему аллергия сложная ситуация, если бороться с собственной аллергией. Что, к сожалению, фармакология, она не нашла, не, не нашла ничего другого, кроме как сопровождать проблему. Есть аллерген он вызвал аллергическую реакцию, нам нужно подавить реакцию. Мы не трогаем аллерген. А вот лекарственными растениями тоже можно давить эти реакции. Так само, меньше шкоды здоровью. Есть корни солодки голые. Они точно так же подавляют аллергические реакции. Их можно использовать, но если корень свежий, он аллергические реакции подавляет. Если он где-то полежал, где-то подмок, корень не самый свежий, он может сам по себе провоцировать аллергические реакции. Поэтому тут, скажем так, палка о двух концах. Виктория, правильнее травы убрала по книжке? В принципе, да. Для аллергии, так? И, их... и э, ромашка и календула, они относятся к таким мягким противоаллергическим травам. Есть еще тысячелистник, есть э, та же череда, которую э, фактически используют буквально с первых дней при рождении ребенка, потому что кожа очень чувствительный орган у ребенка, и воздействие разных веществ на кожу может провоцировать аллергические реакции, в том числе. А можно поєднувати медикаментозное лекувание и фитотерапию? Не стоит Разом. соединять два однотипных метода. То есть, если мы будем бороться с аллергией, скажем, травами и фармпрепаратами, здесь можем попасть на осложнение. Потому что сочетанное действие фармпрепарата и лекарственных растений еще никто не изучал. И здесь возможны разные варианты. Объединять можно другое. Можно объединять, да, фармпрепараты можно контролировать реакции. Потому как вот то, что описано, э, ну отек в области горла – это очень серьезная тема, если ее пропустить. Ты Тут... задыхаешься, да. она швидку до выкликает. Да, то есть вот отек квинки – это очень опасное осложнение аллергической реакции, которое ни в коем случае не стоит в домашних условиях сопровождать. То есть если появляется подозрение на это, вызывается скорая помощь и оказываются действия в виде самолечения в домашних условиях в ожидании врача. Но врачу при вызове скорой помощи нужно обязательно объяснить, у меня есть аллергия, и у меня вот такие симптомы. Что врач там понимал, что человек не балуется, что у него не блажь, вот, чтобы врач скорой помощи пришел там, и ему почесал кожу, потому что у него почесуха есть, ему чешется. Нет, тут опасное для жизни состояние. И вот, вот здесь, да, самолечение в этом случае очень опасно. Лекумания медикаментозная. Виктория, она на нату сильно помогала, так? Смотрите, что получается. Почему появляется аллергия? Если э, это иммунодефицит, но если иммунодефицит врожденный, то это не, практически не лечится. Ну, там, к сожалению, медицина просто может сопровождать человека какие-то годы его жизни, продлить ему эту жизнь. Если это состояние приобретенное, то нужно смотреть в первопричины. Потому что аллергия, когда она приобретена, это говорит о чем? Что организм немножко вот, он не способен самоочищаться полноценно. Потому что есть у нас фильтры, печень, почки, есть работа кожи, работа легких, которые помогают очищать кровь. И когда вот количество вот этих обменных шлаков, которые в организме вырабатываются, и экология наша, которая тоже добавляет свой, свой вклад, сюда много химических веществ и в воздухе, и в воде, и в напитках, и в продуктах питания. И статистика такова, что в городах, население городов страдает от аллергии более значительно, чем ну, население и сел и вот, ну, скажем так, менее такой загрязненной местности. То тут понятна причина, почему в городах чаще, не потому что там люди хуже, потому что там воздух грязнее, там они быстрее вот загрязняют свой организм и меньше внимания могут уделить очищению то вот здесь, когда проходит какую-то критическую планку... организм не провокувала, например, да. Да, вот бочка, когда переполнена уже теми обменными шлаками, которые есть, вот здесь каждая следующая маленькая ложка, где-то что-то не то произошло. А чищ... э -э -э проблема тут же становится явной, потому что аллерген, пройдя много, скажем так, систем блокировки, доходит до так называемых тучных клеток, попал в тучную клетку, там есть гранулы с гистамином, серотонином, в дегрануляции вышли гистамин, серотонин. И все реакции аллергические, они не только на коже, они в органах дыхания. А органы дыхания больше, чем кожа, ну, где-то раз в 50 по площади. А они точно такие же реакции идут в кишечнике. И можно попасть на непроходимость кишечника случайно. То есть вот аллергическая реакция, а хирург пойдет на непроходимость кишечника, потому что там просто отек и перекрыт посвет кишечника. Я знаю, что Виктория так сама не знала, как ее куваты, так? Ты думала, что это просто застуда, какая-то игры, Расскажи. -ка. Да, я, сначала я первый раз, я не поняла, что это такое. То есть я думала, ну, может, просто там, там сердце болит или, ну, бывает же. Но потом, когда у меня вот началась вот эта задышка, я поняла, что я не могу дышать. Я уже вызывала скорую и тогда мне уже врач объяснил что у вас аллергия и уже тогда он мне рассказал что ну вот какие-то таблетки он мне дал говорит, ну, если пробы брати... ты сдавала Да я, я сдавала. Какие пробы я сдавала по коже то есть одни пробы и мне показали там на пыль, на цветение и в Стандартные, стандарт такие, да, на... на кошку, на гистамин, ну то есть вот такие вот. И я сдавала по крови, но я сдавала по... для еды. Ну, то есть еще uh -huh. -то там тоже показали. Опять же, мне предложили вот эту ауто-вакцину, вот которая проколола. Ну, я скажу, что ну, результат меня не впечатлил. Я, считала, что... я думала, что это будет лучше. То, что обещали, то, что получилось. Ну, да, наверное, легче, но не настолько. Потому что вам заблокировали реакцию. А э, организм нужно было немножко перед этим почистить. Вот тогда бы вы получили бы больше результатов. На очищенный организм бы потребно было. Да, немножко почистить, заняться здоровьем, очистить немножко правильно только организм, а дальше можно было делать и такую процедуру. Вот тогда бы получили бы результат. Ну, а как его нужно было почистить? Як очищать? травы? смотрите, э, очищение организма занимается два фильтра. В плане аллергии это больше работа печени. Печень очищает за сутки, ну где-то треть кровотока, то есть где-то около 4,5 тонн крови. 450 ведер за сутки прочищает. Но что, что нужно для работы печени, ей нужно немного. Нужно э, режим питания. Печень любит 4-5 раз в день сбросить желчь. Потому что вот результат очищения крови это выработка желчи. И пока человек ходит, занимается чем угодно, но не кушает, не дает сбросить эту желчь и продолжать очищать кровь. Друзья, аллергия тормозит. На, на шкире теж застей жовче. Конечно. Так? То есть ну, аллергия может проявиться где угодно, но она это уже показывает, что в организме все системы, которые могли нейтрализовать аллергены, они заблокированы, они не работают. И пошла, собственно, аллергическая реакция. Чтобы системы могли тормозить аллергены, нужно просто немножко организма чистить. И вот здесь работа печени. То есть 4-5 раз в день еда. Вот. Э обязательно должно, должно быть немножко жира в приеме пищи, чтобы был сброс желчи. Потому что на обезжиренную пищу, когда едят утром овсяночку на воде, я понимаю, здорово, классно, желудок болеть не будет. Но для здоровья это не имеет никакого отношения. Это имеет отношение к необострению гастрита. А к очищению организма, к правильному питанию это Вообще, имеет... у нас женщины любят худнуть, на диетах сидеть, ну так уж. Тоже очень плохо. Худеть нужно тоже правильно. Вначале должен работать фильтр. Потому что когда из жировой ткани выходит жир, слава богу, если бы он был бы чистым, если бы мы жили на каких-то необитаемых островах, и там стояли бы заслонные от воздуха, от влаги, чтобы туда никакая экология не доставала. К сожалению, сегодня на планете это нереально, потому как ДУСТ запретили после того, ДУСТ использовали при выращивании сельхозпродуктов, после того, как его нашли в жировой ткани у пингвинов. Пингвины живут в экологически внешне чистой местности, но у них они накопители, как накопители сработали. Жировая ткань это не только жир или не только вода. Это еще и химия, причем очень серьезная. И Я при кой... снижении веса, перед тем, как снижать вес, нужно вначале заняться питанием, восстановить работу печени, чтобы было как вывести. А иначе все это внутри, иначе, знаете, так вот подошли к воде, вроде как э, вода чистая, ил лежит на дне, но когда мы подняли, что у нас получилось? Ничего не получилось, все на месте. Как фитотерапия помогает очищать организм? Какие порадуют рецепты? А, э, что можно сделать с травками? Травки можно использовать как сорбенты. Вот у нас есть э, один компонент, корень ЛТ, великолепный сорбент. Он э, попадает в кишечник, там есть крахмал, есть полисахариды, которые способны набухать в воде, в водных условиях и втягивать в себя вот те шлаки, которые находятся в кишечнике. А кишечник – самое грязное место нашего организма. Там больше всего грязи, больше всего шлаков и больше результатов по здоровью, если этим заниматься правильно. Можно использовать другие травки, но они не относятся к аллергии, например, подорожник. То есть это просто к очищению. Тоже хорошая травка, тоже много полисахаридов, которые способны очищать кишечник, помогать работе. Если связать прием алтея с режимом питания, печень, Сбросила, фильтровала грязь, сложила в желчный пузырь, сбросили на жирную пищу, умеренно жирную пищу. Желчный кишечник, а тут оказался алтей. Взял токсины и вынес. И вот тут очищение идет. Вместо алтея мы можем использовать ну, обычные растения, которые у нас есть. Вон банальные яблоки. Запечь яблоки, сварить в компоте, взять повидло домашние. И точно так же и зашло. Орг... И, и вкусно и чистимся. То есть здесь можно, вариантов много. Тыква сейчас. Горбузовая каша великолепная же вещь, великолепный очиститель, а запечь тыкву. Она же вкусная, сладкая. Я уже не говорю про сахарный буряк. Не обязательно есть сахар. Возьмите, запеките сахарный буряк, детей не оттащите потом за уши от этого лакомства. Они одновременно чистят свой организм. А перед жодним перед кожним лікуванням потрібно очищувати так організм, і тільки тоді лікування піде на користь. От що робити в даному випадку? Ось Вікторія вона не очищала, лікувалася медикаментозними препаратами, які не допомогли. От що зараз їй робити? Починати чистити організм? Нужно, а можна тим самим лікувати алергію Звісно. Конечно. То есть, во-первых, что у нее есть часть продуктов питания, которые она уже знает, что они для нее сегодня аллергены. То есть их нужно, безусловно, исключить. Оставить только то, что не вызывает аллергических то реакций. Дуже мало продуктов, ну, насколько да. я знаю, да? Ну, иначе так. нельзя. Понимаете, иначе мы будем провоцировать. То есть, э, аллергия, там, допустим, на те же яйца, яйца в продукте, как продукт питания есть, Часть белка организм использует как белок, а часть вызывает аллергическую реакцию, на и мы топчемся на месте. На какие у тебя продукты а, Что я ест, я ты можешь есть? Я не могу богат. есть. Да, ну, я не могу есть яблоки. Ну, вот сырые, да. Я не могу есть там клубнику, вишню. То есть все это я точно не могу есть. Ну и, наверное, проще сказать, что я могу есть. Я могу есть банан. Ну. Банан, <laughs> капуста. Банановая диета не самая а, полезная. Это очень для организма. То не можно, то не можно. А как это заменить? А, хорум, ну, могу, потрібно ну, вот. приймати тоді, Витамины нужно принимать тогда. Витамины нужны, брать. да. Витамины в продуктах питания есть. Можно, да, тут если будет скромный рацион, тут уже и синтетические Треба, придется так. вносить. Но учитывая, опять-таки, переносимость препаратов, потому что поливитаминные препараты сами по себе очень часто вызывают аллергию. Поэтому тут, тут нужно тоже выбирать, какой подойдет. Но в данном случае аллергия, продукты, которые вызывают аллергии, их надо на время исключать. На скильки, на пивро, на Вот тут зависит от состояния. Потому что, смотрите, есть аллергия на продукты питания, мы их убрали. Но есть другие аллергены, которые тоже могут провоцировать аллергические реакции. И вот здесь очищение должно идти до тех пор, пока реакции на другие аллергены не станут реже и не станут меньше. Вот в этом случае тут мы понимаем, что организм уже по-другому реагирует. Потому что аллерген был, мы не можем убрать бытовую пыль, да, она находится в окружающей среде. Сколько бы мы там не чистили этот воздух, все равно это, у это может так? быть. На пыл. Да. Вот. Понимаете? Mm -hmm. то, то есть тут Тут нужно, если аллергия на кошку-собаку, ну, подарите родственникам. Mm -hmm. То есть, потому что оставлять домашнего питомца и ходить там в респираторе, это, конечно, здорово, но это не совсем правильно. Я знаю такое еще, бывает, прибирают коти в собак, и пивроку проходит, начебто все, аллергия прошла. Вони повертают тварин, и начинается еще гирше, да? Потому что нужно начинать, вот в это время убрали животных, да, можно пустить на самотек, организм сам тоже чистится. Но лучше ему помочь в этом процессе, потому что, понимаете, ведь все болезни, они, вот говорят, наследственные болезни. А наследуется образ жизни в семье. Вот привыкли в семье питаться так, привыкли себя вести вот так. Вот этот образ жизни, он может вскрывать те генетические проблемы, которые в семье есть. Потому что все питаются, все имеют, скажем, все члены семьи имеют склонность к язвенной болезни. Но болеет там, скажем, муж, который волнуется на работе, или жена, которая не может на работе покушать, потому что ей не дают такой возможности. Вот они будут болеть. А ребенок ходит там в садик или в школу, ему там обеспечили какое-то питание. И он вне зоны. Или там бабушки дедушки, они уже поняли, что здоровье это их рук дело, И они уже понимают, что они находятся на, на какой-то системе питания, как-то нашли, убрали, вернее, конфликт с окружающей средой и живут себе спокойно. А генетика та же. То есть вот менять нужно не только вот э, такие вот не только аллергены убирать, нужно кое-что какой-то корректив вносить в образ жизни. Какую ты корректив внесла? Расскажи мне. У меня кошка была, а. я ее отдала маме, подарила. Э, что я сейчас убираю очень часто в квартире то есть пыль у меня ну я постоянно хожу с тряпкой. Взяли мне, мне, кажется, ну взагалі, при... мені здається, ну взагали ну, можно. ну, я... можно, но только нужно правильно это сделать. У а... нас у всех стоит вытяжка под потолком, а вытяжка должна стоять у пола, потому что пыль э, в принципе производят, э, скажем так, все живые существа. То есть это случайная э, кожа. Это пыль, которая попадает там каких-то недогоревшие углеводороды заходит просто с воздухом. Они все тяжелые. Самый плотный слой пыли 50-70 сантиметров от пола. Если вспомнить э, ну, кровати наших бабушек, я помню, она не мог забраться она высокая. Казалось бы, много металла они поднимали от пола. Так у них еще и работали камины. То есть камин это сжигатель пыли в помещении. Потому что есть тяга, и он берет воздух от пола и сжигает в себе. Камин и вытяжка. Есть, или камин, или просто вытяжку поставьте в, в помещении, там на кухне, где-то в вентиляционной шахте, внизу у пола. Вам меньше будет убирать, и аллергия будет меньше. А, Вы и... просто разруйте свою систему. Детям очень хорошо. Дети же у нас ведут половой образ жизни. А вони так, всі на і дишать вони... пилю, а потім удивляються, чому ребенка аденоїди, чому насморк, чому бронхіт, він не вилазить від этого. А він просто дишить пилю, перегрузив свою систему пилю. І реакція, пожалуйста. Можна лічити, а можна приду Давайте попереджувати хвороби і не займатися самолікуваннями. Якщо вас щось турбує, одразу звертайтеся до лікаря. Розкажіть, що сьогодні у нас на столі. Какие травы у нас тут присутни? Ну, то, что снимает аллергические реакции, это банальная ромашка, календула, череда. Они помогают вот снять реакцию, это фактически подстраховка фармакологии, но это более мягко и на это надеяться не стоит. Оно натуральное, но все-таки слабость действия и можно прозевать отек винки или какие-то другие осложнения, поэтому, или анафилактический шок, поэтому лучше, лучше не баловаться. Есть аллергическая реакция, есть препараты, которыми нужно подавить, нужно сопровождать и лучше под контролем врача, то есть это скорая помощь. Но для очищения, да, все остальное для очень человека. хорошо подходит. Тот же Алтей, вот корневища алтея, они очень хороши в этой, с этой целью. Можно заваривать, вот в таком виде можно лучше даже измельчить в порошок и заваривать уже порошкообразный да, Это да, Вин, и... можно пить, да? Да, обычной кофемолкой. Это можно Да, он хорошо очищает, он аллергию не вызывает, а дает хорошую очистку, собирает токсины. То есть заливается крутым кипятком, крышкой накрыли, а еще лучше завернули mm -hmm. э, в, ah. в одеяло и пусть, как знаете, как в печке, постоит до утра натянулся и вот это вот там будет такая киселеобразная масса взболтали и вот это в течение дня между едой отлично очищает клюкву вот вы поставили прекрасная штука это великолепный очиститель он усиливает работу и печени и почек можно но, маленьким деткам да можно и маленьким деткам но клюква тоже бывает аллергеном поэтому тут нужно смотреть если не аллерген тогда можно как готовить отжимается сок к соку добавляется либо сахар, либо, если нет аллергии на мед, можно с медом. И томится вот вместе с соком минут 40-50. А у нас люди еще перетирают перетирать и ставят у морозилку или у перетирать не нужно. Клюква великолепно хранится без этого. Ее неповрежденную любую емкость залили холодной водой, накрыли крышкой, даже консервировать не нужно. Просто крышкой закрыли и в прохладном месте будет стоять лет 10. Она великолепный антибиотик. Угу. Великолепно лечит э, инфекции, связанные с печенью, с кишечником, с мочеполовой системой. Но в данном случае она работает как э, очиститель. Причем активируется работа и печени, и почек, два фильтра сразу. Сколько раз в день? Вот клюквенный краще. морс вот так вот сделали, добавили жмых и вместе с жмыхом употребляется, ну, э, скажем, стакан клюквы в один-два приема. Это угу. дорослым, а деткам? Деткам, соответственно, меньше. Вот и э, обязательное условие рядышком должен быть творожок. Вот творог активирует клюкву и делает ее лекарством реально. Mm -hmm. Поэтому постный творожок и клюквочка, клюквенный э, отвар, морс фактически. Вот. Э, порция творога, клюква, творог, клюква. Вот. Э, творог э, прожевывать нужно немножко, клюкву ни в коем случае не жевать, глотать, потому что кислоты, которые там есть, наработают, вытянут кальций из полости рта, и стоматологи окажутся... Потребно будет дуже перегружены работой, да. Далі що нам потрібно Вікторії приготувати такого, щоб її очистити організм перед лікуванням алергії? Ну для очищення у нас тільки алтей. Всі останні це просто допомога. він ну, продається у аптека, да, в можна аптеках. Так, в аптеках можна збирати вдоль рік. Остальні травки ростуть вдоль дорог. И вот тут, когда люди собираются, собирают ромашку где-то около дороги, я их понимаю, они нашли лекарственные растения, но они лечатся тяжелыми металлами, канцерогенными углеводородами, то, что вышло из выхлопной трубы автомобилей, которые там ездят, даже если они ездят редко. Тож, Не стоит. Так будьте с травами. Так. Ну и просто и далее заливаем. Мы... Вин потребно настоять, так? Сколько да. Ну, лучший вариант настоять, э, закрыть, вернее, залить в емкость ну, пример, если берем столовую ложку, грамм 300-400 на 300-400 грамм воды, накрыть крышкой и завернуть полотенцем, одеялом, чтобы оно так потомилось до утра. Так, как баня, как баня или как печка, вот многие настаивают так. Ну, тут про просто вот залили, видите, уже mm -hmm. некоторые э, намокли, уже около дна находится. Ну, в принципе, он достаточно, его можно заливать даже холодной водой. Настоем и вживаем через... Да, и дальше этот настой можно использовать между приемами пищи. Скільки разів на день? П'ять на день, учитывая то, що для очищення організму ну, вже п'ятикратне питання. Давайте ми вікторію. для Вікторії, які допоможе позбутися алергії у подальшому. Тримай смачного. Мені б хотілося, щоб ви дали поради глядачам, які вирішили користуватися народними методами, вирішили звернутися до фітопрепаратів, поради що головне вони мають знати. Ну, фітотерапія м'якше, вона але длительні, але тим не мені, це не терапія без осложнень. Осложнення можуть при неправильному як растений. так и при неправильном сборе растений, хранении. Потому что растения точно так же портятся. Да, медленнее, чем продукты питания некоторые, но тем не менее они тоже портятся. Термин придатности, например, у ромашки сколько? У нее год, максимум два, и то в сухих условиях в бумажном пакете. Но ну, если мы правильно храним. В аптеке может испортиться, даже если там что-то, ну, нарушена технология хранения. В домашних условиях мы храним на кухне, тут же жарим, тут же варим, тут же что-то делаем, куча влажности, и это все Сроки хранення будуть різко вмішатися. Що ще мають знати? Алергія може бути на трави, так само, як і на якісь пігулки. Так? Потенціально алергіми можуть бути сотні різних веществ. І тут влічення алергії важливо правильно сопровождать в случаї обострения. Но для того, чтобы обострения были реже и меньше, безусловно, нужно заняться очищением организма. Потому что аллергия это индикатор того, что организм ну, слишком давно не очищался правильно, он просто перегружен теми обменными шлаками или теми экологическими сюрпризами, которые окружают современного человека. Поэтому тут важно вовремя и своевременно правильно проводить очищение, но щадящими средствами. Потому что сегодня очисти, способов очистить организм экстремально очень много, и они часто ведут не к излечению от аллергии, а в реанимационное отделение. Тож нікому не бажаємо туди потрапляти. Вікторія, думаю, дуже корисна сьогоднішня зустріч для тебе. Я дякую вам за цікаву і корисну розмову і хочу подякувати нашим глядачам за те, що вони були з нами. Отже, вам не байдуже власне здоров'я. Обирайте спосіб лікування, який прийнятливий саме вам. А наша мета розказати усі можливі варіанти. З вами була програма Здоров'я 36,6» і Я Юлія Полуянська. Побачимось.